Вітанічка, мої дорогі друзі. Ви на Ютуб каналі Мирослав Солонар. і Це у нас новесенький езотеричний випуск з українською відьмою Марією Тихою. Маша, привіт, привіт. До тебе є питання. Написали наші глядачі, щоб ми з тобою розглянули безпосередньо в езотеричному випуску. От почнемо з того, що ти в одному з інтерв'ю розповідала, що на місці трагічних подій земля поглинає негативну енергію, і тут питання: як жити в будинку, де поруч загинули люди від прильоту ракети, щоб не набратися негативу? Та чи можна ходити тротуаром, де загинули люди? Было, ну, а, ну, смотрите, у нас, к сожалению, мы сейчас живем в войне, в военных условиях, у нас практически в каждом, у нас во всех городах Украины погибли люди Ну, да, то есть когда-то было такое за три года, поэтому, к сожалению, да, земля впитывает в себя, конечно, все это, но мы не можем по-другому, а как нам жить, ну, мы приходится мириться с такими условиями, обстоятельствами и жить просто. Можно бо... ходить, можно, но ну, а что делать? Ну, мы сейчас живем просто в войне, ничего не сделаешь, к сожалению. Все, что мы можем сделать, это просто помнить их, поминать их, к сожалению, все. Вот. Ну, вот так вот. Бо я не понимаю, почему она это ставит ну, вопрос. она говорит, что она не боится мертвых, ну, потому что ты так привчила людей, но вот соседи обходят 70-10 дорогой. Бо, знаешь, ну, боятся, ты... видишь, люди суеверны. Ну, да что будут где-то а, в снах приходить эти помаленькие люди. У нас будут, люди привиди, Ну, типа, будут как-то, ну, типа, очень негативно впливати на людей. Люди суеверные у нас, да. Видишь, они считают, что... И плюс ко всему они боятся на себя накликать беду, чтобы с ними так не сталося, что такое тоже имеет место быть. Но... Я не знаю, я считаю, что я же говорю, что, к сожалению, мы живем в таких обстоятельствах, в таких условиях, нужно с этим мириться как-то. Тобто ми не можемо. То есть два mm -hmm. варіанти, либо просто виїжджати з країни, либо жити вот так. Вот. Mm -hmm. все. Що ти взагалі думаєш про те, що от на цих місцях, де загинули люди, що там залишаються їхні душі, якби знаєш, застрягають, і вони не можуть, типу, нікуди там, дістатися там, до раю, да? якщо як, як... тіло поховали в землю, то душа перерождається. Если... тела нету, с этим большая проблема, большая беда. Что душа может реально застаться и мучаться потом. Вот. Ну, что можно сделать тут? Ничего тут не сделаешь, к сожалению. Все, что могут люди сделать, еще раз говорю, просто помнить, поминать, ставить свечки, ходить на кладбище. Вот, все, к сожалению, больше ничего не сделаешь. Нет никакой здесь волшебного какого-то, волшебной таблетки, знаешь, какой-то. Или палочки волшебные взмахнуть, и все. Нет такого, нет. к сожалению. Мы еще долго будем все это потом выгребать после войны. И дети, и внуки тоже наши будут разгребать это. И их с той стороны тоже разгребать будут. Карма такая у нас: ничего не сделаешь. В теперьшний час почастише, выпадки у жінок самые чьи-нибудь на войне. Да. Как тебе выдаётся? Они встречаются в не встречаетесь виншем Если верить в христианские все эти обычаи, традиции и верования вот эти вот все, то суицидники они в принципе не перерождаются, никуда не уходят, они просто застряют между, потому что их никто не отпевает и так далее. Это такой тоже вопрос, знаешь, очень. Mm -hmm. Я не могу их осуждать, что я понимаю всю их горечь утраты и я понимаю их боль. Но не могу и приветствовать, понял, потому что мы. Ну, я верю в фатальность в рок, все равно. Я считаю, что все равно, значит, если человек совершил судьбу, у него на судьбе написано: человек умрет от судьбы. Да, то есть я верю в Фатум, верю в Рок. К сожалению, вот так вот должен закончиться вот, вот человек это понимаешь, вот суета, да. То есть они просто все так. Но я искренне верю в то, что если человек очень сильно хочет чего-то перед смертью, в частности, увидеться с близкими, там, с мужем, не знаю, с родственниками, там, с мамой, с папой, с кем угодно, они видятся. Я в это искренне верю, я это знаю на сто процентов, не знаю почему, но почему-то знаю. Очень а, интересная думка Марии, что до числа 666 в документах, в номерах авто. Ну и далее дебсы все-все Да. Я вижу. Ну, на твоих руках, на руках людины. Ну это число зверя. Это ж типа считается, что 666 это, ну, Омен <свес> родился. Да. Ну, как сказать, смотри. И... Скажем, я верю, я не, не нумеролог, как бы, да, но я верю в это во все. В принципе, mm -hmm. я считаю, что любое число оно несет в себе какой-то заряд, какую-то энергию и так далее. Почему набивают себе семерки три? Это ж типа три топора, это ж типа число удачи. Понял? Вот это yeah. вот семьи yeah. mm -hmm. mm -hmm. на игральных mm -hmm. автоматах. Да. Mm -hmm. да, да. То же самое шестерки. Для меня это лично, ну понятно, почему у меня набито. Вот, а обычному человеку все-таки христианину я не советую три шестерки бить, номера такие заказывать себе или как-то себя вообще там путать с дьяволом или с его там числами или как-то с чем-то. Это немножко не не в ту степь, mm -hmm. потому что судьба может наоборот не стать счастливее, да, а наоборот в другую сторону может сложиться жизнь. Ну вот плюс до того на тачку ставлять номеры там, например, три шестки, ну это не дуже часто выпадки, але вони є також. То, ты ну, це нормально, як у водіеве, ему ехать с такими номерами. Почему типа насрать вообще? Ну, я считаю, так. что просто обыкновенный человек, который поверил в себя и который считает, что он дьявола за борду ухватил, знаешь. Я против этого всего. У нас есть такой тип, может, ты знаешь, а он умер или нет? что не помню. Филипп Плейн умер он или нет? По-моему, нет. Не, Мак... кто умер? Маквин умер, или кто там помер? Ще не помер, кажется. Сейчас, сейчас посмотрим. Мне самому стало интересно. Да вроде нет, вроде ще жив пока. А, ты имеешь в виду немецкий модельер, да? Да, да. Живой? Живой? Да? Это Маквиннера умер. Александр Маквиннер. Короче, ну что это за бизнес такой на черепах? Да, Мы черепочки да. делаем в стразиках, это что за бизнес на смерти такой, ну такое. И тип не имеет отношения к некромантам никому это. Ну блин, это тоже. Ну, пыхай, знаешь, вы, сколько вы, я, вы, знаешь, вы. Сколько я хотела, вот у меня до сих пор есть, типа, идея сделать похоронный бюро свое. Я до сих пор хочу это сделать. Я могу это сделать. Я примерно жиру знаю, кто у нас сейчас этим всем управляется, кто у нас там сейчас. Ну, это криминальный бизнес, по сути, ты же знаешь, да? Вот, а, знаю, да. кто у нас там верхушка сейчас этого всего, знаю, у кого разрешение брать. Я знаю, что они мне с радостью дадут это разрешение. Но прикинь, как будет всем этим остальным, если я на, на рынок выйду на такой. Это будет все. Почему не делаю до сих пор это? Потому что у меня есть вопрос: блин, но ну как-то все равно это дело деньги на смерти. Вот блин, вот все равно у меня. Хотя я могу это делать. Почему? Потому что, по сути, я же делаю хорошо. Я человек, у меня качественно, да, будет. У меня там будет. Будут шикарные проводы. То есть я даже самоучастие принимать в этом буду. По сути, я делаю добро. Люди умирают, а я их провожаю последний путь максимально для них, чтобы это было лучше. Понял? Это плюсик, типа, в карму. Но брать это деньги. Блин, я не знаю. Ну, двояко, понял как-то? Вот поэтому это я к Маквину просто говорила: бизнес на черепах мы строим. Ну, посмотрим, а чего ты умрешь. Хм. Да, так знаешь, просто... Ой, не Маквин, извините, он уже умер, этот Плейн, Филипп Плейн. Маквин же умер. Филипп Плейн, да, да. Посмотрим, ну, то есть это как-то для меня прям, ну, такое, знаешь. То же самое с теми шестерками. Ну, ну, шестерки у тебя номера, и шо? Ты красавчик теперь после этого? Ну, хорошо. Посмотрим, как твоя машина будет ездить потом. Я против этого всего, особенно для обычных людей. А Тут таке незвичне питання. Тут, знаєш, наша паняночка вона просить від тебе, можливо, якийсь ритуал чи що. Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там, де таймкоди. Таке незвичне питання. Тут, знаєш, так. наша паняночка вона просить від тебе, можливо, якийсь ритуал, чи що Мері звуть її. Вона пише, а можна тими шопотками, ритуалами скинути вагу, наприклад, на вуличну худющу собаку, кішку чи на того, хто дійсно хоче набрати? Чи такі скиди можливі лише негативні? Ну, Тобто людина хоче похудати? А... к сожалению, на сегодняшний день вот эти вот вам там тулят вот эти вот ритуалы похудения, это все полное говно. Полнейшее говно. Для того, чтобы похудеть, нужно меньше жрать. Это первое. Второе. Для того, чтобы похудеть, нужно колоть либо... Пик себе, либо всякую эту фигню, да, уколы. У нас еще пластика есть. Вот. Или меньше жрать, просто закрыть рот на ключик, и все. Я дышать. в это все не а верю, ага. это полная фигня. На собак можно скинуть, на животных можно скидывать, негатив. Есть обряды, существуют такие, да, действительно, когда весь негатив порчу или что-то еще перекидываешь на мясо, собака это съедает, забирает на себя. Но лично на моей практике мне у собак жалко, например. Я такого не делаю. Мне ну, на человека легче скинуть. Что, что с собаками далее происходит? Ну, бывает, они... Собака Ну, смотря какая порча. Если там какая-то насмерть или типа того, есть такие обряды, да, там можно на кидать, собака же съедает. И... Ну, разные могут последствия быть, как бы, да, но мне, я не знаю, я... мне животных жаль. Они не заслужили этого, то есть они... Она себе просто бегает, ни, ни, в чем не виновата, ни перед кем, понял? А ты на нее скидываешь, что-то да пошла ты в жопу можно другого кого-то. В тебя были подобные запити? Были. Я делала такое когда-то, несколько раз. Я знаю такие обряды, но я не люблю такое. Я с этим спокончила, потому что я животных очень сильно люблю, мне их жаль. И петушков морили тоже. Но мне... Я просто не знаю, животных люблю, мне жалко их. Мне легче на человека сказать. Ну, Я добрая девочка. Да, тут разрадовала. Ну, люди заслужили. Я считаю, что если ты приходишь к человеку в жизнь, это его карма. Просто так на голову кирпич не падает, если человек получает какую-то порчу или что-то еще, он заслужил это. То же самое, что как я говорю про с***, да, к сожалению, просто так люди не погибают. Это все фатум. Значит, так должно было быть. Посмотрите, сколько у нас ситуации, да, вон, когда девочка с девятого... С кровати выжила, прилетела, да, ракета в дом, вот в Киеве. Да, Посмотри вот да, да. тоже, да, вот как, как это вообще. Так вот это... недавно, минулыми выходными... Ты выставлял 15... мужик упал на машину, вот, да, вот это вот. 19 этаж. Девятнадцатый, да, да, да. И выжил, нормально все. Короче, то есть я считаю, что всему свое время, у каждого свое, Труза, может, пробьем. Значит так, было по судьбе. У него стоял крестик, вот такого-то, такого-то числа, вот рук убийцы все, к сожалению, то есть тут вот как легче обстрелы переносить, я уже говорила. Пускай это тупой совет какой-то, знаешь, он мне немножко понятно, что у нас есть у каждого режим жизни, жизни как-то это, как оно правильно называется? Жизни сбережения. Как-то вот так вот. Инстинкт самосбережения. Инстинкт самосбережения, да, инстинкт самосохранения. Но, то есть, я знаю всегда, что если тебе суждено, ты ракету словишь все равно. Это, это просто вот, поэтому, пожалуйста, понятно, что мы ходим выкрутя, это все понятно, но знайте о том, что если вам суждено, вы от смерти не уйдете. Это, это нереально от нее уйти куда-то. Ну, мені сподобався фільм Пункт призначення, Де... так, і є, в... та, та, так, так так і працює, що це правда. коли люди намагалися втекти від смерті, і чим це закінчилося? тим, що потім вона їх не здоганяла, але такі Но не... в итоге даже кожній серії фільмів, все одно вона за ними приходила. Тобто, це это, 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 да. это, это фатум, ти не можеш, вот от як, смотри, деякі там війну убігали, і в итоге що? за границей. Это, это, нереально. Але про безпеку не забывайте. Конечно, ну, понятно, что в укрытия ходим, естественно. Ну, понятно, да. что мы не можем выйти на улицу, ловить ракеты, блин, да, ну, понятно. Но знаете просто о том, что кому суждено, он погибнет в войне, кому нет, он, он выживет и будет дальше жить. Это, к сожалению. И даже вот такие бессмысленные детские смерти, которые я не могу никак перенести вообще и терпеть, для меня это ад. Я не могу на это смотреть это ужас. Но, к сожалению, значит, у них по роду стоял этот самый крестик, и было написано так-то, так-то, что этот ребенок вот такого-то, такого-то числа. Вот это фатум. Ты ничего с этим не сделаешь, к сожалению. Ты никак не повлияешь на это. От смерти нельзя спастись, нельзя ничего... Можно отсрочить чуть-чуть. У меня были такие обряды. Я за них получала по шапке потом очень сильно. Я уже рассказывала когда-то, что это было в первую очередь связано с моим дедушкой даже. Там были... Ну, были моменты у меня, когда я пыталась там оттянуть, понял? Mm -hmm. Сильно получила я по шапке. Нельзя этого делать. И меня оттянули немножко, но мне сделали, знаешь, какой подвох. Дедушка у меня за три дня до моего дня рождения. Да, оттягивалась я. Ты ж помнишь, да, вот это у меня... Вот, мы уже как раз с тобой это даже mm -hmm. были. Мы же эфиры записывали. Уже это как раз было время войны, ж помнишь. Mm -hmm. И он меня... Получается, 26 января, у меня днюха 29. И получается, что у нас похороны 28, 27, 28 похороны. 29 день рождения мой, я сижу вот так. Ну, то есть это понятно, что суждено, знаешь, было именно. Вот, но я, я пыталась оттягивать, нельзя это делать все. Я в патум верю. И я считаю, что именно с... І за того, що я знаю, що я умру так то так-то, так-то, так-то мені легше переживати навіть обстріл. Дякую, тобі, Маша, сьогодні, за цей випуск. Дорогі друзі, ви були на каналі Морослав Солонар. З нами сьогодні була головна відьма країни Марія Тиха. Ставимо подобайки, і бережіть себе всім, всього хорошого, до побачення.